далеко. Красоту, что дарит нам природа. Красоту, что дарит нам природа. Отстояли солдаты в огне. Майский день 45-го года стал последней точкой в войне. За все, что есть сейчас у нас, за каждый наш счастливый час, за то, что солнце светит нам, спасибо доблестным солдатам, нашим дедам и отцам. Недаром сегодня салюты звучат в честь нашей отчизны, в честь наших солдат. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет выше ничего. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет в мире ничего.